присутствие мое немногим приятно. Я гость никудышный, сижу и молчу. Но если позволишь сказать мне о самом главном, я закрою глаза и запою. Не всегда я умею выражаться культурно, но коль дело до песни, другие слова. Я пою лишь о том, что живет в моем сердце, и в этом песня моя чиста. Дай мне уголок в твоем большом доме, дай табурет, чтоб мне присесть. Красота небес сокрыта в обычном роддоме, как в искреннем сердце сокрыто так много чудес. Подвиг поэта совершенно не сложен. Сиди да лялякай, сиди да пой. Но если слушатель начал уже плевать в твою рожу, это значит, мой друг, пора собираться домой. Тушим свечи. Окончен вечер. Эй, гитарист, хватит мучить струну. Я все плачу от того, что вечер не вечер. И я все смеюсь, открывая глаза поутру. Присутствие мое немногим приятно. Я гость так себе, все сижу и молчу. Но если попросишь меня поделиться с тобой моим сердцем, я закрою глаза и запою.